Чисте місто мрія жовтоводців, але платити комунальному підприємству чисте місто самі ж жовтоводці не поспішають. Відсоток проплат за лютий трохи більше половини. Та ще й скаржиться на несвоєчасний вивіз сміття та на сміттєзвалища, які створюються біля контейнерів і вивозяться дуже рідко. Керівництво чистого міста звертається до населення зберігати чистоту та ставить вимоги головам ОСББ. Хотілося б. обратить внимание управляющей компании ОСББ, ожирая на сегодняшний день, также является управляющей компанией, о том, что необходимо собирать и увозить мусор с придомовой территории и производить захоронение на полигоне твердых бытовых отходов на средства, которые управляющие компании и ОСББ получают от своих жителей. Вот. И не создавать дистанционированные свалки, которые вызывают ряд нареканий у населения, Естественно, вызывают контейнерных площадок. С них разлетаются кульки по всей территории, и люди очень недовольны этим обстоятельством. Поэтому мусор, пожалуйста, организовывайтесь и вывозите на полигон твердых бытовых отходов. Кто не владеет техникой, мы готовы предоставить трактор с прицепом МТЗ. Либо наймите технику в любой другой организации. В среднем одна ходка трактора с вашей погрузкой, если она будет происходить не сильно долго, будет стоить в районе 450 гривен. Это с захоронением, это с нашим топливом и зарплатой нашему специалисту. Поэтому у кого есть проблема и кто имеет желание вывести такие свой мусор, могут обращаться к нам, мы будем планировать и выполнять эти работы, естественно, за небольшую, но оплату. Что касается контейнеров, которые управляющие компании и ОСББ начинают потихоньку пользоваться для листьев и веток, у меня просьба не делать этого. У нас мусоровозы не могут вывозить с этих контейнеров листья. Это усложняет нам процесс погрузки, усложняет процесс выгрузки. Для этого, пожалуйста, нанимайте трактора. Контейнера, которые будут заполнены листьями и ветками, вывозиться не будут. Мы будем ждать их разгрузки. и і ввезі таки тверди бытовые відходи то для чого создано підприємство комунальне чистое место. Дмитро Хані спросить також мешканців міста пакети зі сміттям доносити до контейнерів, а не кидати на купи з листям. Просьба вложити мусор именно в контейнери, призначені для твердих отходов. відходів. Почему то у нас люди многие не доносять мусор туди. Непонятно совершенно почему. чому по улице заводської. Ми убрали контейнера частного сектора і виставили на улицу Вдоль проезжей части. Это место, это реш... место определено решением комиссии, утверждено решением исполкома. Вот. Поэтому мы написали везде объявление на подъездах. У меня просьба к людям: <свят> не бросайте кульки в старые места установки контейнеров. Убирайте этот мусор. Некому, никто этого делать не будет. Также у меня есть обращение к частному сектору, который непосредственно прилегает к местам бывшей установки. Будьте добры, прийти заключить договор мусора и не засорять больше эти территории своим мусором, который в вечернее время. С одной стороны, люди хотят, чтобы было чисто, правильно, логично. С другой стороны, люди большая часть не хочет платить. Почему не хочет платить? Тариф большой. Я всегда говорю, пожалуйста, возьмите тот пакет, тогда сами отвезите на полигон, посчитайте, сколько вы потратили. Летом на велосипеде, я думаю, немного. А если зиму будете на машине, наверное, все-таки дорого. Не нравились тарифы? Пойдите по пути моему, который я делаю. Через суд обжаловали тарифы. Пожалуйста, не обжаловать, никто в суд не подавал, исковая, исковая, давность прошла. Пожалуйста, еще раз говорю, поэтому в этом случае надо относиться философски. Так же, как по теплосетям. В городе в этом году, в прошлом году, от тепло было в городе? Я не могу сказать, что его не было. Тепло было. Вас не устраивает сумма, которую вы платите за тепло? Есть два варианта. Первый вариант, вы ставите счетчик, и тогда эта сумма уменьшается примерно в два раза по сравнению с тем, который выставляет теплосети, и второй вариант. Причем счетчик-то окупается вообще за месяц. В прошлом отопительном сезоне счетчик окупился за месяц. Не за отопительный сезон, а за месяц, ну за два ну, за 2-3, хорошо, за 2-3. Но ну, даже они за весь отопительный сезон. И, третий, и второй вариант у вас был. Обращайтесь в суд. Если вам услуги теплосети ненадлежащего качества и количества, можете подать исковое требование в суд, доказать свои доводы и таким образом снизить оплату. Вот таким вот образом это поступается. Просто не платить. На Западе это не проходит. То есть на Западе воду, которую водоканал поставляет, там отключают. Там вот так не может быть. То есть там, если ты не плачешь, там просто отключают. Не хочешь платить, отключает это. Не хочешь это самое, ну как, там не, так не бывает. Если не нравится тариф, еще раз, пожалуйста, отменяйте. Тариф водоканала утверждается кем? Тариф водоканала. Департаментом ЖКХ Департаментовского областного совета. Областного совета, департамента. К счастью, к счастью, мы к вашему тарифу хоть не имеем никакого отношения. Да. И на останок для жовтоводцев до зміни графику по вывозу сміття. 8 марта э, предприятие не работает. Все э, дома, КПЖО и всех управляющих компаний, все вывозы частных предпринимателей, предприятий и установ будут произведены в субботу, 9 марта, вместо графика, который мы планировали, на 8. 9 марта мусор будет вывезен, все будет вычищено и работа будет выполнена. Опаливальный сезон в Желтых Водах может закончиться уже в этом месяце за умовы стабильно плюсовой температуры. Мы отопление заканчиваем до, до апреля? Да. Предварительно, да? Да, у нас. А если в марте будет 17, там, я смотрю, 17 плюс 7, среднее получается где-то 12 градусов суточно, что мы делаем? Раньше вы имеете право. Своим решением, да, то есть будем, будем, будем посмотреть. Хорошо. Лікарняним стоп-сигнал. Знову ланка первинної медичної допомоги залишилась без листів працездатності. Тож хворіти доведеться тепер за власний рахунок виписка бальнішних больничних Значить, Ця проблема у нас ізначально возникла. І согласно законодавчих актів, значит, для того щоб получить бланк. лесканой процесса необходимо пройти аккредитацию заклада. На сегодня нашим закладом аккредитация пройти мы аккредитацию не можем по законодательству нам не положено ее проводить. Да, по, за... по законодательству аккредитация положена через два года от момента работы предприятия. На сегодня письма отправлены и ждемо ответы про подтверждение, отказ про проведение аккредитации и выдачу больничних хисток. Виходить, одні закони приймаються і при цьому порушуються інші. Якщо первинна ланка буде акредитуватися аж через два роки, то і жовтоводцям доведеться два роки хворіти за власні кошти.